Друзья, на самом деле на часах 5 утра. И я сегодня поехала с друзьями в микроотпуск на яхте встретить рассвет. Наш капитан. И мы всех ждем на палубе. Заходите. Самая наша красивая большая яхта у нас. Вот сейчас я моряк спустя. Я обнимался. На самом деле микроотпуск вообще такой классный. Да-да. А главное, даже на работу успеем. Смотри, что я нашла. Народ, у меня есть шампанское. Ну как-то поздно. Слушай, все равно у лучше меня- поздно, чем никогда. у меня есть предложение. Да. Давай все, кто придет и скажет от тети Сони, будем дарить бутылку шампанского. Хорошая идея, замечательно. Договорились. А это первому обратившемуся. Ребята, приходите, ходите на яхте, микроотпуск за 3 часа, сумасшедший отдых и все в кайф. И еще на работу успеете. Всем пока. Бай-бай, приходите. Будем рады.